У a a oh, I I вас були якісь конфлікти? Між дівчатами конфліктів не було, тільки тільки що на репетиції її, її зарядили локтем чоло, але нічого страшного, все нормально. <гум> Ти за конкуренції. <гум> Я не знаю, може нечайно, а може спеціально. <гум> сейчас У тебя есть своя пока что вот просматриваю видео брошюры много очень достойных девушек но все покажет сцена Конкурса. Ну, конечно, это красота, потому что я обожаю украинские девушки, они настолько красивые, э, настолько умеют подавать себя, настолько они э, презентабельны. Как? Я <свист> нормально Перевол... переполняю сейчас эмоции, волнения. Ты, не... нем... Ты не, обращаешь внимания, Ты не обращаешь внимания на эти каблуки, просто главное хорошо выступить. показывать все девочки очень очень крутые и все этого достойны конечно же ну а ты думаешь ну а я больше всех конкурса, из года в год, что меняется? В этом году у нас была возможность, благодаря нашим партнерам, провести подготовку под Киевом. То есть они спокойно себе жили, только готовились. И, как мне кажется, это повлияло на вот этот скачок уровня. сказать большое спасибо всем организаторам, всем спонсорам, всем моим друзьям, родным, близким, которые присутствовали. Эмоции действительно меня переполняют. Э, нереальная колоссальная работа проделана за столь короткий период, и это прекрасно.